В этом году подлежило призыву в Змеевском районе 336 ребят, которые в основном уже все приписаны. Приписка у нас идет с 1 января по 31 марта этого года. Что показала приписка? Значит, негодными сразу было из этих людей 33 человека были вызваны непридатными до воинской службе. Шесть человек дали время подлечиться. Два человека, которые были уже осуждены, и они не подлежат приписке вооруженных сил. Ну и, соответственно, приписали мы 332 человека. За словами офіцера, приписці підлягають всі громадяни України призивного віку, яким на час приписки виповнилось 16 років, тобто юнаки 1996 року народження для якісного формування резерву української армії вже на цьому етапі. У військкоматі ретельно слідкують за станом здоров'я майбутніх призовників. Ну в основному е, приписка і проводяться щоб на цьому етапі. когда еще ребятам 16-17 лет, начать уже выявлять э, какие-то заболевания, то есть их ставить на воинский учет молодых людей, и чтобы вы ясно видели картину, что у нас предстоит при призыве вооруженной силы. То есть это в принципе, работа больше нужна для э, вооруженных сил, чтобы оценить э, качество э, пополнения, которое в данном случае пойдет или по каким-то причинам не пойдет вооруженная сила, но все равно будут являться резервом нашим, для нашей армии, для наших стран. В то же час, как констатуют працівники військомату, отмечается стойка тенденция погиршения стану здоровья будущих защитников отчизны. Основные болезни, которые мы сталкиваемся на медицинских комиссиях, это заболевания терапевтические, это уже э, подверженные молодые люди, заболевания вегодососудистной дистонии, какие-то сердечные, значит, э, ухудшение зрения. И очень много распространено, это хирургические, это такие, как, как я считаю, наверное, бич э, наших, нашей молодежи, это плоскостопие и остахондроз. От чего оно, ну, э, анализируя и с каждым годом все вот эти вот заболевания, проводя какие-то параллели, приходишь к выводу, что в основном они получены неправильным формированием молодых организмов. То есть обувь, когда часто приходят призывники на призывной участок, и у них смотрим, что они явная форма выраженной плоскостопия, как же здесь показывают, они приходят в кроссовках самых обычных. Естественно, ножка не сформирована, и является, спортом не занимаются, сидят с утра до вечера в компьютерах, глаза портят, появляются проблемы со, э, со зрением. Ну, естественно, спортом раз не занимаются, естественно, какие-то там есть и так называемые хронические заболевания. Но в основном это уже и приобретенные заболевания, которые, как ни странно, уже молодые люди, они ими страдают. Натомість вже з 1 квітня по 31 травня цього року для повнолітніх юнаків розпочнеться призовна кампанія. Наразі вже проводяться поглиблені медичні огляди, психологічне тестування та формуються команди призовників. Пойдуть вони служити вооруженною силою, пойдут формування Міністерства внутрішніх справ, ну і інші спецформування, які будуть нам підставлені по наряду. Значить. Как показывает практика, процентов 20-30 это служат на территории Харьковской области. Остальные ребята пойдут служить по всем областям Украины. Начиная, в основном это центральные части, там где находится основное, основное количество вооруженных сил. Это Киевская область, это Житомирская, Днепропетровская. Традиционно в период припускных компаний офицеры військомату проводят роз'яснювальну работу, щодо вступу у в высшие навчальні заклады, або проходження військової службы за контрактом. Проводится определенная работа по контракту, Значит, многие молодые люди, которые уже сразу для себя поняли, что э, дальнейшая их, их не будет жизнь связана с армией или с пограничными войсками, э, с другими формированиями, они приходят в военкомат оформляют без службы э, срочной оформляем э, личные дела проводится собеседование с командирами частей и люди направляются для прохождения под, для подписания контракта и в дальнейшем для прохождения э, контрактной службы такие случаи достаточно у нас в принципе как показывает практика люди которые идут с желанием служить это Связывают не на один год, а на много-много лет. Контрактная служба проходит в Украине. По желанию, э, при подписании контракта, она может проводиться на территории других стран. Но это уже при формировании э, миротворческих ми миссий, в которых наша страна принимает тоже участие. Ну, за последний год у нас э, порядка шести у нас человек, которые изъявили желание, не проходя Срочную службу сразу пошли на контракт, подписали контракт с воинскими командирами воинских частей. И сейчас в данном моменте проходят службу там. Контракт первый подписывается на три года сразу, второй контракт уже на пять лет. Не варто бояться армии, наголошує військовий комиссар. Адже армия – это фундамент нашей державы и платформа мужества наших юнаков. Подводя итог нашему, нашему интервью, хочется пожелать призывникам, Ихним родителям, близким. Не боятся армию. Армия это продолжение нашего государства. Мы всех ждем. У нас еще, слава Богу, э, искоренены такие вещи, как там дедовщина. Многие родители переживают и спрашивают, как, что. Приходите, будем общаться, буду рассказывать. Всегда поддерживаем отношения с теми частями, где служат наши ребята. Поэтому проблем в службе нету, Тем более. Ребята служат всего год. За год они приходят у нас более подтянутые, окрепшие, здоровые.